Чеченские войны 90-х и начала 2000-х годов поистине были пропитаны страшными событиями и ужасными трагедиями, ведь тогда пролилось океаны крови, в том числе ни в чем не повинных людей, включая десятков тысяч женщин, детей и стариков, а Чечня была сравнята с землей. Ни для кого не секрет, войны несут одни только убытки, смерти и разрушения, и что это не выбор народов, а лишь определенные политические амбиции. Не будем углубляться в пацифистические рассуждения, ведь помимо ужаса и биед, на войне волею-неволею приходится проявлять отвагу и героизм в борьбе с противником. Во время Первой и Второй чеченских войн на стороне чеченцев, отстаивая независимость Ичкерии, воевали сотни добровольцев из Ингушетии, многие из которых стали шахидами, воюя за Чечню. Далее будет показана мизерная часть ингушей, а таковых было сотни и тысячи, участников боевых действий в Чечне и далеко не полный список ингушских шахидов, воевавших за Чечню. На этих кадрах оператор в Веденском районе Чечни расспрашивает чеченских солдат об общем положении дел. Один из этих бойцов на этих кадрах – это 20-летний парень, представившийся ингушом с Назрани, сообщивший, что пошел воевать добровольно, чтобы осуществить свой газоват. Также в боях за Бамут умер его брат. شبوت بوسوزا شمل سوا ما شدوا توشو دس قزواتك مودينا قزواي بوسو نابوس ديلدا وازوتا دومبي سويجريس ثاني دومبي وشوينا هاي سوشوينو قزاس بسنا سوينا بشي محمد باش اوه هو شوي محمد قلت مش لو ده شي سوي قلت سوش بومتاوين. На этих кадрах 15-летний ингушский подросток Рустам Чехкиев, который, несмотря на свой юный возраст, вышел на защиту Чечни, в 17-летнем возрасте был осужден на 20 лет. А ты не боишься, что вот пойдут танки, сможешь с ними справиться с этим пулеметом? Смогу. С пулемета, вот с гранатомета. Ты когда в школе последний раз был? Год назад. А почему так давно был? Тут стоял на посте. А что тебе больше нравится, с оружием бегать или в школе? С оружием. Почему? Просто, не знаю. Ну кем ты себя чувствуешь? Просто, как тебе сказать? Как это сказать, я не знаю. Просто родину защищать так. А вот погибнуть не боишься? Нет. Я готов за свою родину погибнуть. А что означает повязка у тебя на голове? Это смерть. Не отступать или сдаваться. На этой фотографии родной брат Рустама Чехкиева, Рашид Чехкиев, погиб в бою в Грозном в 1995 году. Ему было всего 18 лет. Это кадры репортажа международных новостей CNN. На кадре раненый Индиев Хаджи Мурат Скарабулака. В 2000 году, на втором курсе обучения в Московском медицинском университете, он уехал воевать в Чечню, пропал без вести в том же году. За кадром офицер спрашивает, откуда он. Он отвечает, что с Назрани. Где живет Назрани? На пленке CNN видно, как молодого человека в камуфляже, очень похожего на боевика, выводят из автобуса и обыскивают. Это Хаджи Мурат Индиев, которого после этого считается без вести пропавшим. Его второго брата в 2002 году увезут с работы с Ингуш-Энерго, и он тоже пропадет без вести, и третий брат тоже исчез. Это ингуш Тамерлан Далтмурзиев, командир отделения оперативного взвода ОМОН, участник освобождения села Ведено в 1996 году. Получил ранение в городе Грозный в 2000 году, воюя против федеральных войск, позже от полученных ранений скончался. Ингуши Гаракоев Алаудин и Гаракоев Адам, два брата, стали шахидами в Чеченской войне. Алаудин пропал без вести в боях за Бамут, Адам также пропал без вести в боях за Грозный. Вот еще список некоторых погибших и пропавших без вести ингушских добровольцев, которые воевали, отстаивая независимость Ичкерии.